Телеканал «Камин» продолжает свою работу. Шел О, в 3-й час. ну не 3, 2,5 часа. Вот. А мы вон с Дашкой уже чуть-чуть накатили коньячку. Чего и вам, Настроение плохое. чего и вам желаем. Будем его Дождик повышать искусственно. дождик вроде прекратился, банька топится. Сейчас париться, конечно, наверное, не будем. М-м. Сполоснемся, да, я говорю, пораньше спать ляжем. Самое главное, шашлычок Ну, сделать. сейчас шашлычок сделаем, да, еще часик. Потом фонарик поставим, как обычно бывает. В темноте пожарим шашлыки. Лишь бы дождя не было. Да все, уже не будет. Сказали, завтра без дождей будет. То есть сегодня кратковременные дожди. И плюс это. Сегодня самый холодный день, вроде как. Нет, он уже был. Ну, значит, сегодня был холодный и И холоднее дождливый. холодного. Самое обидное, что закрыто небо. Присоединяйтесь, ребят. И смотрите наши